Очередной грандиозный торт высотой с нашего шеф-кондитера Рамазана. Эскиз данного торта был создан им лично, с учетом всех пожеланий заказчика. Диаметр нижнего яруса составил 90 сантиметров, а высота почти 2 метра и вес целых 100 килограмм. Акцентной деталью на торте является прекрасная синяя птица на верхнем ярусе, выполненная из шоколадной массы. Цветы на торте выполнены в технике английской лепки. Хрустальная подвеска с освещением добавляет изысканной роскоши дизайну. Зал, в котором презентовали торт, был оформлен в едином стиле, и все детали торта идеально вписывались и дополняли композицию. Это выглядело впечатляюще. По задумке организаторов, торт был установлен на специально подготовленном месте в самом начале мероприятия и радовал глаза гостей до его окончания. Чтобы сохранить свежесть торта, мы создали уникальную систему охлаждения. Поэтому он без проблем дождался торжественного момента разрезания и сохранил свою форму и вкус.